Всем огромный привет! Сегодня с вами поделюсь очень вкусным и полезным народным средством от кашля и першения в горле. Для этого нам надо взять один спелый банан, две чайные ложки какао, одну чайную ложку меда, стакан горячего молока. Все взбиваем блендером. Все готово. Такое средство от кашля и першения в горле очень вкусное и эффективное. Детишки с удовольствием будут пить такой коктейль. Принимать его надо в теплом виде сразу после приготовления, на ночь 2 раза, 2 вечера. Если у кого аллергия на мед, то его можно не добавлять. Мед и банан хорошо сочетаются и помогают справиться с кашлем и першением в горле. Ночью вы будете спать спокойно. Кто еще не успел подписаться на мой канал, подпишитесь сейчас. Всех жду на новое видео. Всем спасибо за внимание. Не болейте, не кашляйте. Пока-пока.